как любили работать с улицей. Потому что и у Луника превращала любую Сегодня как захрапела. подобную Она ж там легла. В комнате? Нет, я не усну так. Говори. Я говорю, ты мне извини, но поспи за дверью. Это потому что, наверное, я ее выгнал раньше. Она у нас прилегла. Я, кнопочка, уходи, иди на место. Она обычно идет на место. А тут постояла.